Итак, доктор Айболит и его друзья оказались в полной темноте. Это произошло так неожиданно, что все растерялись. Бармалей, конечно, был доволен своей проделкой. Я кровожадный. Я беспощадный. Я злой разбойник Бармалей. И мне не надо ни мармелада, ни шоколада, а только маленьких. Да, очень маленьких детей. Маленькие дети, ни за что на свете не ходите в Африку гулять. В Африке акулы, в Африке гориллы, в Африке большие крокодилы будут вас кусать, бить и обижать. Не ходите, дети, в Африку гулять. В Африке разбойник, в Африке злодей, в Африке ужасный Бармалей. Гадкий, нехороший, жадный Бармалей. Ну вот, поглядите, какая-то птица все ближе и ближе по воздуху мчится. На птице, глядите, сидит Айболит. И шляпой ума. И громко кричит. Да здравствует, милая Африка. И рада, и счастлива вся детвора. Приехал, приехал, ура, ура. А птица над ними кружится. А птица на землю садится. И бежит Айболит к бегемотикам, и хлопает их по животикам, и всем по порядку дает шоколадку, и ставит им градусники. 10 ночей Айболит не ест, не пьет и не спит. 10 ночей подряд он лечит несчастных зверят, и ставит им градусники. Вот и вылечил он их. Лимпопо. Вот и вылечил больных. Лимпопо. И пошли они смеяться. Лимпопо. И плясать, и баловаться. Лимпопо. Рано-рано два барана застучали в ворота. Эй, вы звери, выходите, крокодила победите. Чтобы жадный крокодил солнце в небо воротил, солнце в небо воротил. И бегут они к медведю в берлогу. А выходи-ка ты, медведь, на подмогу. Полно лапу тебе лодырю сосать. Надо солнышко идти выручать. На медведю воевать неохота. Ходит, ходит он, медведь, круг болота. Он и плачет, медведь, и ревет. Медвежат он из болота зовет. Ой, куда бы толстопятые сгинули? На кого бы меня старого кинули? Стыдно старому реветь.
ты не заяц, а медведь. Ты пойди, как косолапый, крокодила исцарапай, разорви его на части, вырви солнышко из пасти. И когда оно опять будет на небе сиять, малыши твои мохнатые, медвежата толстопятые, сами к дому прибегут. Здравствуй, дедушка, мы тут. И встал медведь, зарычал медведь, и к большой реке побежал медведь. А в большой реке крокодил лежит, и в зубах его не огонь горит. Солнце красное, солнце краденное. Идет медведь. Медведь идет, ты слышишь? Толканул его легонько. Говорю тебе, злодей, выплюнь солнышко скорей, а не то, гляди, поймаю, пополам переломаю. Будешь ты, невежа, знать наше солнце воровать. Пропадает целый свет, а тебе и горя нет. Но бессовестный смеется так, что дерево трясется. Если только захочу и луну я проглотю. И глядите, медвежата, как котята. Прямо к дедушке мохнатому бегу. Здравствуй, дедушка, мы тут. Здравствуй, дедушка, мы тут. Рады зайчики и белочки, рады мальчики и девочки. Обнимают и целуют косолапого. Ну, спасибо.